Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что зашли на мой канал, смотрите мое видео, за прекрасные комментарии, которые вы мне пишете, за лайки, за вашу помощь и поддержку. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Что случится, что произойдет само по себе, без всякого вашего влияния либо участия. Загадайте, пожалуйста, на себя и загадайте, пожалуйста, свой срок. Давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и поставить для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ну ничего себе, у вас тут нож вышел. Это месть. Смотрите, огромный такой нож, клинок загнутый. Это месть. На рукоятке голова змеи. Острый влево смотрит. Месть за вас. Кто-то будет мстить, либо высшие силы отомстят. Да? Возмездие. Акт справедливости, так можно назвать. Какой-то змее очень больно будет. Неприятно, больно. И это несовместимо с жизнью. То, что с ней произойдет, либо с ним. Кто-то причинил вам много вреда, много зла. И вот время отмщения, оно пришло. Может быть, вы сами что-то хотели предпринять, а может быть, и вовсе уже как махнули рукой. Но обида, я вижу, обида осталась. Узнав о том, что месть совершена, либо человеку, там, знаете, как капитально досталось, вы испытаете чувство удовольствия. Скажете, ну вот она высшая справедливость. Ну вот, все работает, да, бумеранг вернулся. Не могу сказать, кто тут будет наказан, но судя по размеру этого кинжала, вас очень сильно обидели. И, возможно, очень долго человек был не наказанным. И вот, пожалуйста, вот такое событие произойдет. Без вашего участия, ваши ручки, они чистые, вы ничего не делали. Да? Человек получит свое возмездие. Ну, а вы, соответственно, будете отомщены. Так, еще здесь корона валяется. Кто-то потерял корону, да, какой-то король либо королева лишились своей короны. Она валяется у ваших ног. Здесь вас, скорее всего, будут уговаривать, чтобы вы эту корону не просто примерили, но и носили на постоянной основе. По коронам очень часто проходят руководители, причем разных звеньев, проходят наставники, проходят популярные, известные люди и люди, которые становятся главными. Да? Можно главным стать в кругу своих знакомых, в семейном лоне можно стать главным. Опять же, в своей маленькой семье можно стать главным. Вот она корона, и она у ваших ног валяется. И здесь несколько людей вас будут уговаривать эту корону носить. Не просто примерить, а именно конкретно носить. Вы никого не простили, вы ни на что не претендовали. Но вот по совести, по справедливости эта корона должна быть вашей. И вашей она 100% станет. Вы не сами ее одеваете, на вас ее одевают. Не просто бросят вас, да, ну надень, ну носи, ну пожалуйста, будь нашей королевой, либо будь нашим королем. Это, кстати, очень классный знак. Здесь не нужно ни с кем и ни за что бороться. Здесь не нужно никому ничего доказывать. Все уже понятно, ясно и прозрачно. Вы лучшая, либо вы лучший. И это факт, бесспорный факт. Так, с правой стороны, да, какой-то интересной лошадки с короткими ножками едет мужчина с длинными волосами. Может быть, в прямом смысле у него, ну, в смысле слова, да, длинные волосы. А может быть, он едет очень долго к вам, очень долго. Либо очень долго обещал приехать, да, все время говорил, да, завтра, послезавтра, на следующей неделе, в следующем месяце, в следующем году, в следующем десятилетии, да, много-много обещал. Но либо действительно издалека едет.
Ножки у лошади короткие, это значит, что он уже на подходе. Уже вот-вот он просто въедет в вашу жизнь, войдет в вашу жизнь. Ну, будет очень интересно. Может быть, вы раньше как-то звали, ждали, надеялись. А тут я вижу, что как-то вы на это среагируете странно. Для вас это как сюрприз будет, да, что наконец-таки доехал. Не прошло и 3 года, а ты приехал. Может, не предупредит, может быть, сюрприз вам сделает. Но он таки достаточно дерзко ворвется в вашу жизнь. У него для вас подарок. Подарок — это какая-то его победа, либо какое-то его достижение. Кстати, возможно, еще подкреплено будет какими-то суммами, финансовой суммой. Да, он не просто привезет вам какой-то знак отличия. Вот смотри, моя медаль, вот моя награда. Он еще и деньги какие-то вам привезет. Знаете, как долго собирался, долго обещался и нагрянет как нежданно-негаданно в вашу жизнь. Но это хорошее событие, с правой стороны идет. На пользу, на благо вам идет. Так, интересно, шапочка у вас тут вышла. Шапочка. Но по шапочке всегда проходят какие-то новые знания, наука, знания, информация нужная, полезная. И, возможно, даже какое-то обучение. Обучение. Шапочка с правой стороны. Сдается мне, что вам придется кого-то обучать, либо с кем-то делиться своим опытом, какими-то навыками, сообщать какую-то ценную, наработанную годами информацию. Либо вас просить будут об этом, либо вот так сложатся обстоятельства, что волей-неволей окажется, что вы самый опытный, самый грамотный, самый знающий человек. Неважно в какой сфере, но с правой стороны и именно вы отдаете информацию. Да, может быть, вы никогда не хотели быть учителем, не претендовали быть наставником, не позиционировали себя как знающего человека, как учителя, гуру. Но видите, как все сложится. Придется, будете делиться. И я вам так скажу, ваши знания будут просто невероятно востребованы. Вам люди вот низкие поклоны будут бить, земные поклоны, кланяться, благодарить за то, что вы есть, за то, что вы такой прекрасный человек, за то, что вы знаете и умеете, и за то, что вы делитесь тем, что вы знаете и умеете. Кстати, ни одному человеку поможете. Может, это какой-то ваш жизненный опыт, либо ваш профессиональный опыт. Но явно будете вот делиться, учить, обучать, наставлять. Так, еще с правой стороны какая-то женщина очень сильно вами озадачена. Ей что-то очень-очень сильно хочется для вас сделать. Хотя вы ее не просили. Вы, возможно, как поговорили с ней, описали свою ситуацию. Либо, в принципе, она что-то о вас сама узнала. Вот прямо озадачена. Вот смотрите, она вот бегает во все двери, стучится, но она стучится для вас. Она пытается найти дверь, да, для вас, чтобы вы могли что-то добиться, получить, либо, не знаю, какие-то права свои восстановить. Очень такая невысокого роста, шебурная женщина, неспокойная она женщина, говорит очень как-то быстро, тараторит, быстро говорит. Трудно ее понять, особенно когда она на эмоциях, но она для вас что-то делает. Вы, во-первых, узнаете, что она что-то делала, прям удивитесь очень сильно. А когда еще результат, да, какая-то дверь для вас таки откроется, она найдет, она такая, она найдет для вас. Ну и благодарны ей будете. И в принципе, знаете, возможно, за долгое время это единственный человек, который для вас вот прям так сильно постарался. Не могу сказать, с кем она вам приходится, но она реально вас любит и реально старается для вас. Вот ей очень хочется вам помочь. Такая милашка, девочка-милашка. Так, здесь у вас птица с хвостиком. Хвостик какой-то бедный у нее. Нет на нем перышков. Нет перышков. Может быть, вам что-то нужно делать, что-то нужно писать, либо с кем-то выходить на контакт, на связь.
Смотрите, получится так, что это уже и не нужно будет. Либо человек сам выйдет на контакт, либо вы как получите от кого-то что-то, да, письмо, там, оповещение, извещение. То есть ничего делать не нужно. Ваша птичка сидит, летать ей не надо, да, не придется. Почему-то для вас это была сложная задача, либо вы долго не могли решиться, а может, вы не могли выйти на этот контакт. Ну, здесь как человек сам найдется, либо выйдет на вас. Такой знак. Так, с левой стороны. Очень интересно показан человек, который просто нахрапом входит в вашу жизнь. По-другому и не скажешь. Если смотрят меня мужчины, то женщина. Если смотрят меня женщины, то мужчина войдет в вашу жизнь. Человек очень хорош с собой. Человек прекрасен не только внешне, но и внутри. Человек в себе уверен. Человек знает, кто он такой, знает себе цену. У человека к вам серьезное, не знаю, как влечение, интерес. Но вы все разные, да, у каждого по-своему отыграется. Какая-то сила его просто манит к вам, влечет, тянет. Человек уже не может сопротивляться, и вот решительным таким шагом входит в вашу жизнь. Возможно, вы уже знакомы с этим человеком. Может быть, ежедневно вы встречаетесь, ну, не знаю, там, на лестничной клетке, в одном офисе. Да? И вот не сдержится, сделает шаг. И я вам скажу так, вас это очень порадует. Я не знаю, что из этого выйдет, я этого не вижу, не показали. Но то, что вас это порадует, и то, что вы будете очень удивлены, это да. Это да. Ну, в принципе, хороший человек. Хороший, красивый, привлекательный и с головой дружит. Да, что еще надо? Не человека-находка, будь то женщина, будь то мужчина. Так, еще участие либо влияние какой-то женщины на вашу жизнь. Женщина-скандалистка. Любит она повоспитывать, поругаться, повычитывать, пожаловаться. И истерить она очень любит. Эта женщина очень как-то влияла на вашу жизнь, либо вы от этой женщины периодически страдали. Даже не периодически, а как на постоянной основе, время от времени, да, на постоянной основе. Это может быть родственница, это может быть коллега, это может быть соседка нездоровая, ну, либо, может быть, родственница, но не по крови. Смотрите, у этой женщины какая-то головная боль появляется. И она вот именно займется этой головной болью. Может быть, в прямом смысле слова, да, там приступы мигрени ее одолеют. И она будет заниматься своей мигренью, вернее, ее исцелением. Может быть, у нее какая-то проблема возникнет, которая станет для нее головной болью. То есть она вас из своих цепких рук выпускает. И больше начинает заниматься собой. А вы как свободу от нее обретаете. Да? Никто не выносит мозг, никто не истерит на ухо, никто не поучает, как жить. Хороший для вас момент идет с левой стороны, очень как-то неожиданно это все произойдет. Неожиданно, но приятно. Для вас это будет приятно. Может быть, вы хотели высказать, да все не решались. А тут видите, как и высказывать ничего не надо. И, как говорится, вы с ней не поругались, да, а ее в вашей жизни уже практически нет. Так, еще какая-то правда о вас всплывет наружу. Здесь какой-то человек о вас что-то скажет, либо расскажет. Может быть, вы что-то о себе скрываете. Может быть, вы из скромности о чем-то умалчиваете. Но вот какой-то человек расскажет. Кстати, может быть, даже вас в чем-то обвиняют, либо подозревают. И вот кто-то расскажет, что это не так, что с вами все хорошо, что вы умный, честный, благородный человек, что кто-то другой виноват, да? Либо как причастен к этой ситуации. Здесь человек вас обеляет ваше честное имя, снимает с него какую-то грязь, паутину, такие, знаете, нехорошие моменты снимает. Не могу сказать, с кем приходится этот человек, потому что вообще незнакомый человек, да, но он, например, видел, кто что сделал, либо кто что сказал, кто в чем виноват, да, как раскрывает информацию. Здесь по месяцу явно что-то произошло, такое тайное, скрытое, либо за вашей спиной что-то развернулось,
либо против вас что-то развернулось, либо какие-то подозрения, обвинения происходят. Но вот кто-то скажет правду. Скажет правду. Вам ничего не нужно делать, там, не оправдываться, не кому-то что-то доказывать. Да? Вот какой-то другой человек расскажет правду. Так, еще. Здесь какой-то мужчина вас на себе катает. Так, кстати, не первый раз я вижу этот элемент, но явно вам придется на ком-то кататься, да? Либо появится такая добрая душа, которая вас повезет, подвезет, повезет. Правда, влево везет. Может быть, потому что вы не привыкли, да, на ком-то кататься, либо, в принципе, так по жизни случилось, что вам никто не помогал. А тут, видите, такая замечательная картиночка. Да, сидите сзади, держитесь за этого человека и едете. Едете. Кстати, девочки, у кого, например, роман с мужчиной, допустим, из другой страны, иностранцем, то точно вас увезет. Увезет к себе на родину. Да, и деваться некуда, поедете. Прям так, знаете, вопрос ребром поставят, либо ультиматум, либо предложение руки и сердца. Да, вы за ним едете. Такой милый знак. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.